Всем привет, с вами Клео, и это знаменитость против обычного человека, точнее, Пэта. Хочу вас попросить, обязательно досмотрите это видео до конца, потому что там будет очень важная информация. Ну что ж, начнем. Утро, знаменитость. Клео, ты знаешь, что у тебя через полчаса важная съемка? Отстань, ты не видишь, я сплю. Черт, я проспала съемки. Ну и ладно. Клео! Вот блин. Обычный человек. Ну что ж, с добрым утром. Чистим, чистим зубки, чистим, чистим зубки. Ну все. Развлечение. Знаменитость. Таксик. Обычный человек. Смотри, сладковато. Какая вкуснотища. И не говори. Отдых. Знаменитость. Здравствуйте. Здравствуйте, проходите. Сейчас мы вам сделаем увлажняющую маску. Вот так вот. Готово. Сейчас. Так, и огурцы на глаза. Готово. Лежите так 15 минут, потом я подойду. Спасибо. Пришло время снимать вашу масочку. Как ощущения? Замечательно. Так, теперь еще у вас по расписанию маникюр. Хорошо. Какой пожелаете? Даже не знаю. Так много лаков. Наверное, вот этот. Хорошо. Обычный человек. Гардероб. Знаменитость. Пора посмотреть, какие у меня есть вещички. Не. Не то. Снова не то. Не то. Ну, неплохо. Только надо чем-нибудь бы дополнить. Идеально. Да ну, это просто сплошные понты. И так сойдет. Вечер. Знаменитость. Так, у меня сейчас какая-то встреча с известным режиссером, что ли. Так, ну ладно. О, здравствуй. Здравствуйте. Наконец-то ты пришла. Прекрасно выглядишь. Спасибо. Куда пойдем? Ну, вот тут недалеко ресторанчик. Пойдем туда? Пойдемте. Обычный человек. Снова чистим зубки. Скорее бы уже спать. Ну все. О да, я так долго ждала нашей встречи. Па-да! Ну и на этом все. И да, хотела вам сказать, что это видео мы снимаем совместно с каналом Crystal Cat. В описании будет ссылка на ее видео. То есть можете посмотреть его как продолжение. Ну а теперь
Если вы досмотрели до этого видео, то еще не выключайте его, пожалуйста. Клео хочет вам рассказать очень-очень важную информацию. И тогда снова всем привет! И сейчас будет очень важная информация. Я думаю, что она очень важная, так как у меня был очень большой промежуток времени, пока я не снимала видео, но всему этому есть ответ. На самом деле все знают, на самом деле люди, которые у меня в группе, знают, почему я не выпускала видео. Потому что Таня отравилась. Вот так. То есть, теперь вы понимаете, да, почему нужно подписаться на мою группу? Сюда я видео не выложила о том, что Таня отравилась, а там она уже это сказала. То есть, это очень важная группа, и чтобы вы не переживали, почему не выходят видео. И да, кстати, наверное, вы уже заметили, что вот это новое лицо у нас на канале. Привет! И если бы опять вы были в моей группе, то вы узнали, что это наш новый пэт. И приятно познакомиться, его зовут Филя. Всем привет, приятно познакомиться, меня зовут Филя, меня подарили Таня на День Татьяны, и вот, И сегодня в видео я выступала в роли режиссера. Да, вот так. А еще мне очень нравится бабочка, которую мне сделала Таня. Так, ну все, иди отсюда. Ну ладно. Вот так вот. Ну и на этом все. Переходите в описании по ссылке на канал, на видео Crystal Cat. Подписывайтесь на нее, у нее очень прикольные видео. И всем спасибо за просмотр. Пока! А сейчас ляпы, всемогущие ляпы! Руки. Криворуки. Не. Действительно, давайте упадем. Не то.